20 июля 25 года, 8:23. Остановка на пляже, сколько много людей отдыхает уже, да? Купаются. Хотя море чистое. Где-то 22 градуса температура примерно. По внутренним ощущениям, то есть достаточно комфортно купаться. Ну, здесь забор на месте. На той стороне никого нет. Как всегда, как все лето. Поэтому все-таки не... Ну, есть, конечно, там, скажем так, заборы там есть. И камни есть. Людей там нет. Да, как обычно, как все лето. Поэтому вот такая обстановка. Что по этому поводу думаете? Пишите комментарии, ставьте реакции. Все, хорошего дня. Пока-пока.